есть пойдет сейчас о водоеме на Веселой Ивановке. Да я хочу обратить внимание жителей города вот на что. Еще раз повторюсь, до каких пор вы будете считать, что за вами сзади надо носить мусорное ведро. Люди, которые приезжают на водоем, привозят с собой бутылки с пивом, с чипсами. Вы же привозите бутылки полные, вам же ж не в ведре их привозят, не кто-то привозит, вы же сами привозите. Вам потом не трудно эти бутылки пустые потом отвезти в город и выбросить в контейнера. Но ну, не обязан за вами носить пакеты, либо ведра мусорные, чтобы вы туда, пане, скидывали свой мусор. Ну до каких пор это будет длиться у нас в городе? Чтобы у вас, вы, так, я еще раз говорю, стоят рядом ведро, все равно будет плевать мимо, это бесполезно. Приезжайте на природу. Почему вам надо на природе обычно все равно оставить мусор? Зачем оставлять на природе? Возьмите с собой, завезите его назад, да вы провезли. Потому что общество жор не обязано за вами ухаживать. Общество жор создавалось для того, чтобы зарыбить этот водоем. Они собрали деньги, частные, свои деньги собственные, и зарыбили этот водоем. Приняли участие в бюджете участия, этот водоем, прилегающий к территории Благоустроли. Но еще раз, общество ЖУР не обязано носить за каждым жителем, который приезжает туда с едой, чтобы за ним носить мусорное ведро. Не обязаны это делать. И город не обязан это делать. Теперь обращаюсь к рыболовам. Я все понимаю. Вам хочется вот это деньги сбросили, сбросились вы на покупку малька, и вам хочется этого малька выловить сегодня, а лучше вот вчера выловить малька. Ну в таком случае тогда, знаете, в ванну дома напустите малька и ловите его сколько хотите. Все-таки вы деньги сбрасывали на малька, чтобы этот малек был не только для вас, но и для всех, и для ваших детей, для ваших внуков. Потому что до этого что в водоеме вообще рыбы практически не было. Кроме сурной рыбы там вообще не было. Там сети стояли длиной 200 метров, 300 метров, по 100 метров сети. Вы восстановили экологический баланс в этом водоеме. Там рыба. Вы хотите ее сегодня выловить или завтра? Я еще раз повторюсь. Наберите вагоны воды, вылавливайте рыбу, купите коробку и ловите его вот там в вагонах. Теперь тем, кто не входит в общество жор когда появилась рыба, тут как тут появились те, которые ничего не вкладывали в водоем, не платили ни за малька, ни за уборку территории, не сделали, на субботник ни разу не вышли. И вот тут возникает конфликтная ситуация. Те рыболовы, которые никогда не участвовали в акциях, которые проводил общество рыболов ЖОР, и другие жители по уборке, в том числе территории, пожалуйста, поучаствуйте тоже. Но так же не бывает. Вы ничего не сделали, ничего не вложили и хотите выловить рыбу. Ну, конечно, можно, только и раньше не было, когда вас, вы туда не ходили, когда рыбы не было. Сейчас рыба появилась, вы решили туда прийти. И для того, чтобы не было конфликтов между членами общества ЖОР и другими лицами. Пожалуйста, члены общества ЖОР. Напомню, водольем не является собственностью пока ничей. Это собственность народа вообще, Украины. Поэтому на этом водоеме имеют право плавать, купаться, ловить рыбу, там, и на лодках плавать все, кто вас желает. И не надо никому препятствовать.